А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть. Вернее, смотреть могут не только лишь все, мало кто может это делать. Таким образом, судьба договора, а значит и судьба страны в руках Верховных Советов суверенных государств. Этим определяется вся мера ответственности и Верховных Советов, и каждого парламентария. Демократия – это власть народа. И выборы были народные. Я, как глава республики, как правительство, могу сказать следующее, что как Верховный Совет, все люди, которые возглавляют нашу страну, достойны и имеют полное право представлять интересы нашей республики во всех институтах международных. Демократия – это власть народа. Демократия – это власть народа. Демократия – это власть народа. В нынешней очень тревожной ситуации, когда разъединение между республиками достигло опасных масштабов, я бы сказал, даже достигло такого предела, когда, собственно, оно уже приобрело разрушительный характер. Мы должны все сделать для того, чтобы быстрее был подписан новый договор о союзе суверенных государств. Он опубликован. Я сегодня направил обращение к парламентариям всех суверенных государств. Что меня побудило это сделать? Ну, прежде всего, то, что без всякого привлечения страна в опасности, отечество в опасности. И самая большая опасность – это кризис государственности. Не решив, не выбравшись из этого кризиса, мы не сможем решить и все те задачи, которые связаны и с реформами, и политическим, и экономическим, с улучшением всей ситуации в стране, улучшением жизни людей. Да, это все так, но нам нужно обязательно сохранить государство. И в проекте договора это государство должно быть, как это решил Госсовет, не раз обсуждая все эти проблемы, как союзом суверенных государств, конфедеративным демократическим государством. Демократия – это власть народа. Да, это все так. И в проекте договора это государство должно
быть конфедеративным демократическим государством. Демократия – это власть народа. Конфедеративным демократическим государством. В IV столетии до нашей эры Платон изрек, что из демократии рождается тирания. В XVIII столетии нашей эры французские революционеры попытались доказать обратное, воплотив ключевой смысл демократии в девизе Великой Французской революции – свобода, равенство и братство. В XXI веке вопрос противоречивой ценности демократии не утрачивает своей актуальности. И мы вынуждены снова возвращаться к вопросу о том, а что это такое свобода, равенство и братство? И насколько воплощение этих принципов возможно в христианском обществе? И почему они стали девизом масонства? И насколько воплощение этих принципов возможно в христианском обществе? И почему они стали девизом масонства? Вы знаете, я послезавтра приглашу сюда несколько французов, офицеров Франции, которые пришли, специалисты, именно французы. Они хотят сражаться у нас, они готовы дать интервью. А у нас есть французы. Почему считаете, что там и сербы есть, и швейцарцы? То есть у нас сражается Европа. То есть идеалы, идеи сами вот, европейское, да, равенство, братство, французской революции, когда-то там прозвучала Марсельеза, а находят вот в настоящих патриотах Франции находится этот отклик. Ну, значит, еще нация, значит, не умирает, если есть такие представители, которые готовы ехать на край света, сражаться за те же самые идеалы, ради которых когда-то бралась Бастилия. То есть за нас сражается Европа. То есть идеалы, идеи сами вот, европейские, это равенство, братство, французская революция. Равенство и братство. И почему они стали девизом масонства? Идеалы, идеи сами европейские, это равенство, братство, французской революции.